темном лесе до небес город вырос из чудес. Жили там в домах красивых дружно, радостно, счастливо. Звали этот город Дар. Но однажды ниоткуда появилось чудо-юдо и сказала: за горой город точно же такой. Там дома, сады и ели, только люди почернели. Не струился в окна свет, этот город звался Нет. Удивился город, да, вот несчастье, вот беда. Надо городу помочь и прогнать напасти прочь. Попросили чудо-юдо отнести подарка в груду, рассказать про город, да. Тут и грянула беда. Вдруг увидел город Нет, жемчуг белый, точно снег, фрукты, молоко, морковь, разыгралась в жилах кровь. Надо этот город взять, все, что есть, у них отнять. И они пошли войною в город, да, сплошной стеною. Подошли к воротам белым. Ну и чудо, что за дело? Город радостно открыт, с хлебом весь народ стоит. В первый раз красу такую увидали люди Нет. Ну и город, ну сосед! И попятились назад в свой темнющий Нетоград. Луки, стрелы побросали и носы поумывали. Так нежданно, ненароком, город, да, им стал уроком. Люди были сами рады, на добро ответить надо. И решил весь город Нет, город, да, неси привет. Радость сделалась большая, Дашки Нетков приглашали на любимый танец вальс. Музыка рекой лилась, все друг друга поздравляли, обнимали, целовали. Стало нечего делить. Вместе радостнее жить.